В ресторане «Золотой колос» в центре Москвы, где воздух был пропитан ароматом свежей выпечки и звуками приглушенной классической музыки, разразился скандал. Алексей. Высокий, широкоплечий мужчина с типичной русской внешностью схватил кусок торта с их стола и швырнул его прямо в лицо своей жены Амины, крича: «Ты что думаешь, я буду за все платить? Ты здесь никто». Торт размазался по ее красивому лицу. Шоколадные крошки упали на платье. И все вокруг замерли в шоке. Амина, с кожей цвета темного шоколада, родом из Эфиопии, но выросшая в России, не дрогнула. В ее глазах мелькнуло что-то твердое, как сталь. И она медленно вытерла лицо салфеткой, не отрывая взгляда от мужа. «Ты прав, Алексей. Я никто для тебя. Но сейчас ты узнаешь, кто я на самом деле». Внутри Амины бушевала буря. Как он мог? После всего, что мы прошли. Я любила его. Несмотря на его вспыльчивость. Несмотря на косые взгляды соседей на нашу смешанную пару. Но это перебор. Он думает, что я просто удобная жена, которая должна молчать и платить. Нет. Хватит, точь. Она вспоминала их первую встречу 5 лет назад в университете в Санкт-Петербурге. Он был студентом инженерного факультета. Она — аспиранткой по африканской литературе. Их любовь вспыхнула как молния. Но всегда таила в себе тени, и его семья не приняла ее из-за цвета кожи. А ее друзья предупреждали о русских предрассудках. И я думала, мы преодолели это. Но нет. Он все еще видит во мне чужую. Алексей стоял, тяжело дыша. Его лицо покраснело от гнева. Счет на 5000 рублей. А ты сидишь и улыбаешься. Ты забыла кошелек? Или просто решила, что я банкомат? Его слова эхом отдавались в голове Амины. Банкомат. Это все. Что я для него? После того, как я отказалась от карьеры в Эфиопии, чтобы быть с ним здесь, в холодной Москве, после всех ночей. Когда я утешала его после ссор с родителями, она чувствовала, как слезы подступают, но подавила их. Нет. Не время для слабости. Вокруг собиралась толпа. Официант замер с подносом. Пара за соседним столом перешептывалась. Амина поднялась. Ее движения были грациозны, несмотря на унижение. Алексей, ты всегда был импульсивным. Но сегодня ты перешел грань. В ее уме крутились мысли, что если я расскажу ему правду о той части меня, которую я скрывала годами, о том, что я не просто женщина, которую он видит. Я бисексуальна. И в прошлом у меня была любовь к женщине. Но в России это опасно. Он и так еле терпит мою кожу. А если узнает это? Страх сжал сердце. Но гнев пересилил. Она повернулась к официанту. «Пожалуйста, принесите счет отдельно». И, не глядя на мужа, достала из сумки карту.
Я заплачу за себя. И за него тоже. Что бы он ни думал. Что я паразит. Алексей опешил. Амина. Подожди-то. Но она уже шла к выходу, оставив его в одиночестве под взглядами всех. В такси по пути домой она размышляла, это конец? Или начало? Я устала прятаться. Если он любит меня, то примет всю меня. А если нет, то пусто. Дома. В их маленькой квартире на окраине Москвы. Амина села у окна, глядя на снежные хлопья. Почему я молчала так долго? Потому что боялась потерять его. В России быть другой значит быть изгоем. Мои друзья из ЛГБТ-сообщества предупреждали, не рискуй. Амина. Здесь законы против нас. Но любовь слепа. Или была слепа. Она вспоминала свою первую любовь, Ольгу. Девушку из университета. Их роман был тайным. Полным страсти и страха. Ольга уехала в Европу. Потому что не выдержала давления. А я осталась и встретила Алексея. Думала, что могу быть нормальной. Алексей ворвался в квартиру через час. С букетом цветов в руках. Амина. Прости меня. Я сорвался. Работа давит. Деньги-то. Она повернулась к нему. Глаза полны решимости. Деньги. Это не о деньгах. Алексей. Это о уважении. И о правде-то. В ее душе боролись чувства, сказать или нет. И если скажу, он может уйти. Но если не скажу, то буду жить в лжи. Она глубоко вздохнула. Сядь. Нам нужно поговорить. Они сели на кухне. И Амина начала, я не та. За кого ты меня принимаешь? В прошлом у меня было отношение с женщиной. Алексей замер. Что? Ты? Лесбиянка. Она покачала головой. Бисексуально. Я люблю тебя. Но это часть меня. Его лицо исказилось. Почему ты не сказала раньше? Внутри него бушевала путаница, я люблю ее. Но это... В России это не принято. Что скажут друзья? Семья. Он встал и вышел, хлопнув дверью. Амина осталась одна. Слезы наконец хлынули. Я потеряла его. Но, по крайней мере, я свободна. На следующий день она пошла к подруге Марине, которая была открытой лесбиянкой и жила в подполье. Марина. Я рассказала ему-то. Подруга обняла ее. Ты храбрая. Но будь осторожна. В Москве полно предрассудков. Амина кивнула, чувствуя облегчение и боль одновременно. Я не жалею. Теперь я могу быть собой. Алексей бродил по улицам. Снег хрустел под ногами. Бисексуально. Как это возможно? Я думал. Наша любовь чиста. Его мысли кружились, может. Это объясняет ее независимость. Ее силу. Но я боюсь. Что, если она уйдет к женщине?
Он вспоминал их счастливые моменты, прогулки по Красной площади. Ночи у камина. Я не могу потерять ее, точь. Решившись, он вернулся домой. Амина сидела в кафе с Мариной, попивая чай. Он ушел, не сказав ни слова. Наверное, это конец. Марина сжала ее руку. Дай ему время. Мужчины, как айсберги, много под водой. Но в душе Амины росло отчаяние. Я думала. Он меня любит. Но правда разрушила все. Может. Я зря открылась. В России быть ЛГБТ, как ходить по минному полю. Она вспоминала детство в Эфиопии, где традиции были строгими. Но здесь, в России, все было хуже, законы, общество. Все против. Алексей тем временем звонил другу Сергею. Сергей. Амина. Она бисексуальна. Что делать? Сергей. Сам скрытый гей. Помолчал. Алексей. Это не болезнь. Если любишь, прими, точь. В душе Сергея вспыхнула надежда. Может. И я когда-нибудь откроюсь. Но пока страшно-то. Алексей задумался. Принять. Но как? Я вырос в семье, где такие извращенцы. Его мысли путались, а она все та же Амина, которую я люблю. Ее улыбка. Ее сила. Почему это меняет? Он решил поговорить с матерью. Мама. Представь. Если бы твой муж имел тайну. Мать нахмурилась. Тайны разрушают брак. Но любовь сильнее. Эти слова эхом отозвались в нем. Любовь сильнее. Да. Мама права. Вернувшись домой, он нашел Амину по Кингвеще. Амина. Не уходи. Она повернулась. Глаза красные. Зачем оставаться? Ты ушел-то. Они сели. И разговор потек рекой. Я боюсь. Амина. В России это опасно. Она кивнула. Я знаю. Но я не могу прятаться-то. В ее уме он пытается. Может. Есть шанс. Алексей взял ее руку. Дай мне время понять. Но внутри он боролся. Что если друзья узнают? Меня засмеют, точь. Вдруг раздался звонок. Сергей. Алексей. Я должен сказать, я гей. И я поддерживаю тебя. Шок от слов друга ударил Алексея. Сергей. Ты. Сергей вздохнул. Да. И я видел, как ты любишь Амину. Не теряй ее из-за предрассудков. Алексей повесил трубку. Ошеломленный. Мой лучший друг гей. Мир перевернулся-то. Он посмотрел на Амину. Если Сергей может жить с этим, то и я смогу-то. Они обнялись. Но напряжение осталось. На следующий день Амина встретилась с Ольгой, которая вернулась из Европы. Ольга. Я рассказала мужу о нас. Ольга улыбнулась.
Ты смелая. Как он. Амина вздохнула. Пытается точь. В душе она чувствовала тепло. Ольга — прошлое. Но она напоминает. Кто я? Ольга сказала, если он не примет. Приходи ко мне, точь. Это предложение кольнуло Амину. Нет. Я люблю его, точь. Алексей тем временем пошел навстречу ЛГБТ-группы в тайном месте. Я здесь. Чтобы понять. Там он встретил людей с историями, полными боли и надежды. Один парень рассказал, моя семья отвергла меня. Но я нашел любовь. Алексей подумал, это как Амина. Она рисковала всем. Вернувшись. Он сказал, я был на встрече. Я хочу понять. Их отношения начали меняться. Но конфликт нарастал, семья Алексея узнала слухи. Отец позвонил, разводись. Она позорит нас-то. Алексей заколебался. Папа. Я люблю ее, точь. Внутри, семья или любовь? Выбор разрывает меня. Амина услышала разговор. Если нужно. Я уйду, точь. Но он обнял ее. Нет. Мы вместе, точь. Напряжение в квартире стало невыносимым. Алексей лежал ночью без сна. Мысли кружились, отец прав, что если наша жизнь станет адом из-за ее ориентации, но без нее я никто. Амина. Лежа рядом. Шептала про себя, он старается. Но я вижу сомнения в его глазах. Сколько я могу ждать? Моя душа рвется на части. Утром они поссорились из-за мелочей, счета за коммуналку. Опять деньги. Ты винишь меня во всем. Крикнула она. Сергей пригласил их на ужин. Друзья. Давайте поговорим открыто. За столом Сергей рассказал свою историю. Я любил парня. Но скрывал. Когда открылся. Потерял работу. Амина кивнула. Я понимаю. В Эфиопии это табу. Здесь преступление это. Алексей слушал. Сердце сжималось. Они страдают. А я жалуюсь. Но внутри, что если и меня затронет? Моя карьера. Вдруг Ольга позвонила Амине. Я в Москве. Встретимся. Амина согласилась. Но сказала Алексею. Иди. Сказал он. Но ревность жгла. Только вернись. Встреча с Ольгой была эмоциональной. «Ты счастлива?» — спросила Ольга. Амина заплакала. «Не знаю. Он борется». Но точь. Ольга обняла ее. «Ты заслуживаешь полной любви». Амина подумала, она права. Но я не могу бросить его. Вернувшись. Амина нашла Алексея с бутылкой. «Ты с ней?» — спросил он. «Нет. Просто поговорили». Ссора вспыхнула. «Ты все еще любишь ее?» Амина крикнула, «Это прошлое. Но если ты не доверяешь, то конец». Она ушла к Марине. Там, в слезах, я устала бороться. Может. Развод. Алексей позвонил Сергею. Я теряю ее, точь.
Сергей, Борис. Покажи любовь. Алексей поехал к Марине. Амина. Прости. Я боюсь потерять тебя, дочь. Они вернулись домой. Но трещина осталась. Семья Алексея устроила вмешательство. Мать, она не для тебя. Он взорвался. Хватит. Я люблю ее такой. Какая есть дочь. Внутри я отрекся от семьи. Ради нее, дочь. Эмоции накалялись. Амина узнала, что беременна. Как сказать ему? В такой момент она размышляла, ребенок свяжет нас. Но если нет доверия? Она сказала, Алексей, у нас будет ребенок. Он обнял ее. Слезы на глазах. Это чудо. Я изменюсь, дочь. Но сомнения не ушли. Беременность Амины принесла радость. Но и новые бури. Ребенок изменит все. Думал Алексей. Но что, если общество отвергнет нас? Смешанная пара. Плюс ее тайна. Амина чувствовала его дистанцию. Он рад. Но боится. Моя душа кричит, прими меня полностью. УЗИ показала девочку. Назовем ее Надежда, сказала Амина. Но внутри, надежда на что? На нормальную жизнь в этой стране. Сергей открыл, что его парень — трансгендер. Я люблю его. Несмотря ни на что-то. Это вдохновило Алексея. Если Сергей может, то и я. Но отец Алексея приехал. Разводись. Или я отрекусь от тебя. Ссора была жесткой. Папа. Уходи. Амина слышала, он выбрал меня. Но цена высока. Ольга предложила Амине уехать. В Европе ты будешь свободна. Амина колебалась, с ребенком. Без него. Встреча с Ольгой разожгла старые чувства. «Ты все та же», — сказала Ольга. Амина вернулась домой в смятении. «Я люблю Алексея. Но Ольга — часть меня». Алексей узнал о встрече. Опять она. Ревность взорвалась. «Ты выбирай, я или прошлое». Амина заплакала. «Это не выбор. Это я». Она ушла. В одиночестве Алексей осознал, я давлю ее. Нужно меняться, дочь. Он пошел в терапию для пар ЛГБТ. Вернувшись, Амина нашла его изменившимся. Давай работать над этим. Но осложнения беременности добавили драмы. В больнице риск для ребенка. Амина в панике, если потеряю ее. Потеряю все-то. Алексей держал руку, мы вместе. Болезнь Амины усилила драму. «Доктор, спасите ребенка», — шептала она. Алексей молился, не забирай их. Я обещаю измениться. В больнице он встретил трансженщину, которая рассказала историю. Принятие — ключ. Это сломало его барьеры. Амина выжила. Но слабая. Алексей. Если я уйду, позаботься о дочери. Он заплакал. Нет. Ты нужна нам-то. Их разговоры стали глубже. Я принимаю тебя всюду.
Но Ольга позвонила, я ухожу. Будь счастлива. Амина почувствовала облегчение, прошлое закрыто. Семья Алексея примирилась частично. Мать, и я была не права. Рождение дочери — кульминация. Она прекрасна, сказал Алексей. Но послеродовая депрессия Амины, я боюсь за нее в этом мире. Он поддерживал, мы защитим ее. Сергей женился на своем парне тайно. Вы следующие. Это вдохновило. Год спустя. На крестинах Надежды. Все собрались. Мы преодолели, подумал Алексей. Амина, любовь победила. Но новый вызов — активисты против ЛГБТ. Мы боремся за право. Они присоединились к движению тайно. Их любовь окрепла. «Ты моя жизнь», — сказал он. Она, и ты моя. Дочь росла в любви. Без предрассудков. Сергей и его партнер стали крестными. В финале. На прогулке, помнишь торт? Засмеялась Амина. Да. И твой шаг — открыть правду. Они поцеловались. Полные надежды.